Друзья, всем привет! Я Матвей Дренкин, вы, наверное, меня уже узнали. Я нахожусь сейчас в Абхазии, ну не только я, мы всей компанией, нас тут 6 человек. И по традиции, как еще с прошлого года, наша рубрика про транспорт. И в первую очередь, конечно, про транспорт Абхазии. Потому что мы берем уже 6-й раз машину в аренду в Абхазии. И я хочу опять же поделиться неким своим опытом из эксплуатации, скажем так, из практики. Мы в этом году взяли вот такой вот 6-местный полноприводный автомобиль Mitsubishi Delica с 3-литровым мотором V6, мощность порядка 180 сил, полный привод, понижайки, блокировки. Но из всего этого мы за наши поездки за все время и только попользовались один раз полным приводом на подъеме на Кадорское ущелье, ну вот туда, вот на эту смотровую красивую площадочку. Вот. Во всех остальных случаях машина по умолчанию едет на заднем приводе, чего вполне, в принципе, для абхазских дорог хватает. Что касается абхазских дорог, они местами шикарные, хайвеи, качественные, ровные дороги, но местами дороги разбиты так, настолько сильно, что ездить по ним можно только на такой машине, на такой резине, на такой подвеске. Подвеска здесь, насколько я знаю, если я не ошибаюсь, поправьте меня, торсионная. И вообще это, в принципе, как насколько я знаю, просто я не изучал особо глубоко, это практически база Mitsubishi Pajero. Если я не прав, то поправьте меня. А едет эта машина очень прикольно. Она едет очень вальяжно, мягко. Напоминает отдаленно чем-то 90-й Prado Land Cruiser, который мы тоже как-то брали в Абхазии и катались на нем здесь. Но, правда, не по горам, а чисто только по асфальту в основном. Также рекомендую брать в аренду именно этот автомобиль, потому что он идеально подходит для абхазских дорог. Ни одна яма, никакие ухабы, ничего этой машине, в принципе, вообще не помеха. Стоимость аренды, я сейчас точно не помню, что-то в районе 3150, что ли, рублей или 3200 в сутки. Мы брали машину на 4 суток, и стоимость у нас обошлась с детским креслом, если не ошибаюсь, короче, у меня тут что-то с формулами в голове, вроде 15 700, что ли, плюс 13 тысяч залог. Естественно, заключается договор аренды транспортного средства, в нем же прописаны все пункты, куда ездить можно, куда ездить нельзя. До сих пор в списке запрещенных у нас город Акармара, Шахтерский поселок, это в районе города Ткварчал, но пообщавшись с представителем, кто давал нам машину в аренду, он сказал, что, в принципе, да, там уже асфальт до самых водопадов, так что можете спокойно ехать, и это не запрещено. Все запрещенные пункты, они там перечислены в договоре, и, в принципе, мы как бы туда особо ехать и не собирались. Я сейчас немного переживал за то, как будет стоять у нас, в принципе, перемещение по Абхазии, потому что, если честно, за все время я все-таки 2 штрафа заплатил. Заплатил я их официально, прям там на посту ДПС. ДПС, стресс, ДПС. Короче, каждый раз, когда останавливают, это стресс. Я, если честно, очень сильно за это переживал. И мы вступили в один чат, такой, ну, просто случайно на него наткнулся, искал вообще информацию про то, как можно перевозить, не перевозить коптер. Этот коптер, короче. Там один из туристов поделился хорошим опытом. Он сказал, что, типа, я брал в аренду машину, там ездил что-то дней 10, за все это время его остановили всего лишь 2 раза, и то только пожелать хорошего отдыха. Но ключевые моменты, он ездил как местный. То есть он практически там, ну, не летал, не обгонял, конечно, насколько я знаю, но просто ездил с тем же скоростным режимом, максимально к себе не привлекал внимания. Также посоветовали, ну, реально также ездить с потоком, чтобы не привлекать внимания. Ну, конечно, если вы окажетесь один на дороге, на посту ДПС, и будете, вцепившись в руль, смотреть ему в глаза, то, скорее всего, он вас остановит. А дальше уже, как бы, все зависит от ситуации. Вообще, здесь ситуация такая. Народ всегда хочет заработать денег. Кто-то законно, кто-то незаконно, кто-то... В общем, как будет складываться ваше общение с сотрудником ГАИ местного, да, как милиции, так, в принципе, дальше и будет развиваться ситуация. Как она будет развиваться, никто не знает. Все зависит от вашего общения. Вы знаете, почему я вас задержал? Все зависит от того, как долго вы за мной следили. А давайте перечислим с самого начала. Ну, все, поехали. Я обогнал на повороте, я подрезал впереди идущего, я переехал через сплошную линию, я не включил поворотник, когда перестраивался, я проехал на красный свет, я превысил скорость. И это все? Нет.
Ну вот, будем подводить итоги. Машина офигенная, классная, вместительная, 6 человек в ней очень даже вальяжно размещаются, комфортно, высоко. Преимуществ масса, едет шустро, но, правда, жрет бензин. Я насчитал порядка 13 литров на 100 километров где-то. То есть за все это время мы заправились сначала на 3500, и вот сегодня еще, наверное, 1000 на 2 точно заправимся. То есть проехали мы, даже не знаю посчитать, 180, потом в районе 200, ой, только 160, 200. Ну, в общем, мы проехали, не знаю, напишу внизу, когда посмотрю на одометр. Вот. И, ну, кстати, пробег у этой машины, скорее всего, смотанный, показывает 170 тысяч, но по факту вот этот руль, вот эти сиденья, они говорят о том, что машина с пробегом уже в районе, наверное, 250-300 тысяч. Вот. Ну, и едет она по ощущениям примерно так же, но едет хорошо. Надеюсь, эта информация была полезной, и также обращайтесь, спрашивайте, задавайте вопросы, пишите комментарии, давайте какие-то рекомендации тем, кто смотрит это видео. И спасибо, что посмотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. И все необходимые контакты я оставлю внизу под роликом. Всем спасибо, что посмотрели. Я Матвей Ядренкин. Всем пока. До встречи.